Renault Laguna второго поколения. Ошибка автосервиса. Кто-то хотел реставрировать втулку стабилизатора, и болтик не закрутил до конца. Они там якобы подставили кусочек ремешка под нее, под втулку. А болтик закрутить, не хватило, наверное, терпения или силы. И вот, пожалуйста, стабилизатор болтается очень уж сильно. Обязательно все заменить, поставить все на свои места. И болтик закрутить нормально, хоть там и совсем неудобно.